Краматорске у стен областной государственной администрации прошел митинг против проведения местных выборов в этом году. Участие принимали общественные активисты из разных городов Донецкой области. Одним из требований митингующих было отстранение от власти руководства городов, которое привело войну в Донбасс. Мы живем сейчас в во час войны, и самое скрутное то, что ни одной которая эту войну развязала на Донбассе, зараз не притягнуто до відповідальності. Собрались, вот здесь подходят очень многие люди и спрашивают, вы что против выбора, вы что против конституционных прав каждого гражданина Украины? Я вам хочу сказать, что я за конституционные права каждого гражданина. И более того, дело в том, что в Конституции прописано не только право выбора, Правильно? Там прописаны еще права на достойную жизнь. Так вот я вам хочу сказать, все те люди, которые полтора года назад провели, организовали и приняли результаты референдума, которые на сегодняшний день сидят вот в этих кабинетах. В каждом городе есть аналогичный дом, который не отличается ни архитектурными изысками, ничем. Они приросли там к креслам, они сидят по два, по три срока каденции свои, да? И они на сегодняшний день через выборы, которые пытаются, ну вот, допустим, провести да, в Донецкой области, хотят закрепиться у власти еще на определенное количество лет. И тем самым, тем самым, значительно передвинуть границу проведения АТО, так называемого, которое войной по-другому не назовешь, западнее километров на 200. Поэтому на сегодняшний день, до тех пор, Пока мисс не будут привлечены к уголовной ответственности все те депутаты, головы городских советов, которые приняли участие в проведении референдума приняли результаты данных референдумов, предоставили школы, техникумы, институты для проведения данного псевдореферендума, они должны быть привлечены к уголовной ответственности по статьям 109-110 Уголовного кодекса Украины. И до тех пор... И я вам хочу сказать, что гоньба нашим правоохранительным органам, прокуратуре, СБУ, милиции, за то, что до сих пор эти люди даже не отстранены от выполнения своих обязанностей. Также участники митинга подписали резолюцию о недопуске к участию в выборах и привлечению к уголовной ответственности кандидатов, которые принимали участие в организации и проведении референдума в прошлом году. Мы пришли по их просьбе, выслушали то, что требует сегодня гражданское общество. Они требуют сегодня переноса выборов или отмена выборов. Ну, скорее идет речь о переносе выборов. Мы выслушали их мнение, получили резолюцию. И теперь, я думаю, передадим эту резолюцию выше в администрации президента Верховного Рада, чтобы там знали мнение тех людей, которые высказывают. Также будем учитывать их мнение при подготовке документов для Центральной избирательной комиссии, которая будет уже готовить документы Верховного Рада, которая соточно вырешит, будут выборы в Донецкой области или нет.